Пробуем рандомные азиатские вкусняшки. Японские чипсы со вкусом васаби. Как их тут мало! Вот так это выглядит. Ничем не пахнет. Я думала, что они будут вот такие же зеленые, но нет. Пробуем. Это не вкус васаби. Хотя написано, что они с васаби. Они, знаете, такие сладко-острые, как будто бы медовые. Но прикольные такие. Я однозначно куплю их снова. Оцениваю их в 100 из 10.